четыре! Тима, Тома, Тима, Тома, лучшие друзья! Тима, Тома, Тима, Тома, им скучать нельзя! Лето он зимой, громче ты слепой! Тима, Тома, Тима, Тома, что-то не садится дома! Тима, Тома, Тима, Тома, не разлей вода! Тима, Тома, Тима, Тома, весело всегда! Лето он зимой, громче ты слепой! Тима, Тома, Тима, Тома, что-то не садится дома! Тима, Тома, Тима, Тома, что-то не садится дома! Да! Тима, Тома! Тима, Тома! Тима, Тома! Клад! Ну вот, опять проиграл. Нет, Тома, и так играть уже нечем. Я ее найду, Тима. Ах ты хитренькая какая, мне тоже проигрывать не хочется. Но я же под шкаф не прячусь. Ой! А это еще что такое? В первый раз такое вижу. Апче! Тима, это что же, карта клада? И ключ. Его что же, бабушка зарыла? Давай лучше положим на место. Мало ли чего там, Тома. А если там много ли чего, Тима? Интересно, что там за сокровище? Может, волшебная палочка? Такое только в сказках бывает. О, качельный мостик! Интересно, он надежный? Сейчас и проверим, Тима. Может, не надо, Тома? Лучше пойдем домой, поиграем в шашки. Вот еще. Ой, ой, Тима, он качается. Ой-ой-ой, я дальше не пойду. Держись, Тома! Уж я держусь, Тима! Вот так уже не страшно. Да уж, Тома. Что-то есть хочется. Да и мне тоже. А вот бы сокровище. Это скатерть-самобранка. Раз, и чай с булочками. Горячий. Зачем такая скатерть? У нас же есть рюкзак. Раз, и вот тебе чай. Два, с булочками. Тима, ты просто волшебник. Кажется, это здесь. Ура! Ой, а чем копать? Мы лопату забыли. Ну, Тима, какой же ты запасливый. Я тут сейчас все выкопаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Здесь. Ура! Нашли! Пусть это будет ковер-самолет! Мы тогда оп! И дома! Кто это, Тима? Похоже на деньги! Но странное. Мороженое на такие не купишь. Бесполезный какой-то клад. Нет, Тима, очень даже полезный. Потому что знаешь, что это? Эх, даже не шапка-невидимка. Ты выиграла, Тома? Впервые в жизни, Тима! Значит, это волшебные шашки! Точно, Тома! Спасибо, бабушка. Этикет. Уборка.
этикет за столом. Вратарем! Нет, Тома, я не хочу быть вратарем. Я хочу быть воспитанным бегемотом. Вот. Тут все написано. Мы изучили этикет. Да. Правда? Вот здорово! Тима, не ликуй так шумно. По правилам этикета радостные события отмечаются чаепитием. О, конфетки! Тима! Но Тима так скучает по воспитанному обществу. Да, он наш лучший друг. Скажет, вот в болото. Я пойду в болото. Скажет, учи этикет. Ай, выучу. Чаепитие по всем правилам этикета. Первое, мыть руки. Второе, веселиться. Разрешите предложить вам стул. Благодарю. Чашечку чая. Еще одну чашечку, пожалуйста. Сахара достаточно. Спасибо. Барабан. Тима! Что? Тима, пошли играть. Не могу, Тома. Сегодня концерт. Мне надо репетировать. Я с тобой. Мы не с мячом играть будем, а в оркестре. Ой. О, привет, лисичка. Дай пас. Ты мне мешаешь. Репетирую.
Иди-ка ты, Тома, поиграй в другом месте! Никто не хочет со мной играть. Никто! Когда идет дождик и светит солнышко, это и есть грибной дождь. Ура! Мы идем в лес собирать грибы! О, сейчас я первая соберу полную корзину грибов! Mm-hmm.
Собирать грибы. Я этого совсем не умею. Но зато ты умеешь лучше всех делать кое-что другое. Что? Лучше всех собирать друзей на праздник. Конкурс рисунков. Сегодня будет конкурс на лучший рисунок. Победитель получает коробку конфет. Ура! Я обожаю рисовать! И конфеты тоже люблю. Любят конфеты. А что мы будем рисовать? Каждый будет рисовать сам себя. Это называется автопортрет. А мы нарисуем 3 автопортрета. Потому что нас 3. Да. Итак, конкурс начинается. Время пошло. Не знаю. Я рисовал, а потом
я его потерял. Так давайте его найдем. Сима, а почему ты не помогаешь искать? Я его уже везде искал. Вставай и помогай. Вот он, автопортрет Симы! Сима, ну ты даешь! Объявляю результаты! На этот раз в конкурсе победил... Кто? Первое место... Мне! И главный приз достается... Ну, в общем, конфеты достаются всем! Потому что все рисунки замечательные! Ура! Ура! Большая уборка! Тома, ты выйдешь? Эй, Тома, пойдем играть! Сима, не могу! У меня большая уборка! Ой, ай! Мой мячик! Как его теперь найти в таком беспорядке? Так, значит, будем прибираться. Мячик и найдется. Все это очень похоже на мусор. Тут есть и очень полезные вещи. Сломанная расческа. Выбросим? Починим! Так-так-так. Так, ага. Карандаш-щёска. Как удобно. Хочешь, расчесывайся, а хочешь, рисуй. А вот это что-то мне напоминает. Это же наш снеговик. Правда, он растаял. Надо дождаться нового снега. А вот это точно мусор. Правда, Тома? Что ты, Тима? Это деталь космического корабля. На старт! Внимание! Поехали! Корабль выходит на орбиту Земли. Что? Что ты там выкинул, Тима? Древую кастрюльку! Мне уже ничего не сваришь. Зато сюда можно посадить цветок. А сломанный стул, Тома, сидеть на нем нельзя. Выбросим. Выбросить верного коня никогда. Ха-ха! Но вперед! Хромали наши лошадки. Пусть отдохнут. Эх, хорошо идет уборка. Тим, что там у нас еще осталось? Старое одеяло. Ну-ка. Тима, это не просто одеяло. Это наш домашний домик. В таком доме ни дождь, ни снег не страшен. Тома, теперь нам придется в двух домиках уборку делать. Старый свитер. Во, какая в нем дырка. Это же тот самый свитер, в котором я пила молоко, когда была маленькой. Видишь пятна?
маленькая. Но ты же уже выросла, Тома. Ну и что? В него еще можно влезть. Мой мячик! Ура! Ну, Тима, что там у нас еще осталось? Прошлогодняя газета. Вот ее-то и можно выкинуть. Выброси ее, пожалуйста, Тима. Ой-ой-ой, Тима, подожди! Кажется, я знаю, для чего нам нужна эта газета. Новогоднее чудо! Холодно. Сейчас, Тима, еще один разочек и все. Ой! Тима, ты это видишь? Что? Бежим скорее! Куда, Тома? Там же мороз! Ура! Уехал. Давай вернемся домой. Ни за что. Мы его найдем по следам. Ой! Как красиво! Не просто красиво, Тима. Дед Мороз потерял рукавицу. Это след. Теперь он тоже замерзнет. Надо ее вернуть, Тима! Вперед! Тома! Дед Мороз придет ко всем. Подождем его дома. Вот он! Вертолетики. Давай скорее откроем. А разве можно? Вот он, мой самолет. Давай положим на место. И подарок, и рукавичку. Сейчас, один разик и все. Чтобы мы подождали Деда Мороза дома. Еще не поздно, Тома. Тима, а вдруг он не придет? Придет, Тома. Мы же хорошо себя вели. Сегодня не очень-то. Зато целый год старались. Посуду мыли, уборку делали, ухаживали за крольчатами. Ой! Вертолетик, как я мечтал! А у тебя что? Ой! Ух ты!
целый! Спасибо, Дедушка Мороз! Тима, смотри! И вам спасибо, Тима и Тома! Как здорово! Пришелец! О, и еще одно упало! Если успеть загадать желание, то оно обязательно сбудется! Хочу мороженое! Тима, ну кто же тратит звезды на такую ерунду? А ты бы чего загадала? Я хочу посмотреть на жителей далеких планет! Ого! Давай! Не бойся, чудик, я дома. Чего это он? Наверное, есть хочет. Кушай. Ух ты! А мороженое сделать сможешь? Ну, мороженое. Оно такое. Оно сладкое и тает. Вот такое. Нет, чудик, это не мороженое. Вот мороженое. Живое! А я хотел обычное. А давайте варенье поедим. Хочу, чтобы он улетал. Ну ладно. Так, следующую. Держи. Тима, напугала! Что случилось?
Я нашел пещеру, Тома. А оттуда слышно хрум, хрум. Там кто-то страшный сидит. Ничего страшного в нашем лесу нет. А ты просто трусишка. Пойдем посмотрим. Это что ли? Обычная норка. Ничего страшного. Ну вот, я же говорил. Динаробот. Косточки. Получится? Конечно! Надо выкопать в земле норку, посадить косточку. Ясно! А еще ее надо поливать по расписанию. Смотри, здесь у тебя кухня, а тут спаленка. Спи, моя маленькая. Расти поскорее. Thank you.
Спокойной ночи, Косточка. Спи, моя слива, усни. В доме погасли огни. Ух ты, Тима, что это? Это росток сливы. Молодец, Тима. Вы его купаете? Не купаем, а поливаем. Вода для растений – это как еда. Выходит, моя косточка голодная. Слушай, это мой любимый компот вишневый. Вырастет из тебя не простая слива, а вишневая. Тима, твоя слива? Ага. Как же так? Я ее выращиваю, выращиваю, а она... Тома, давай в футбол сыграем? Извини, Тима, не могу. Пора косточку кормить. Кормить? Косточка, как ты там? А может, росток уже есть? Может, он маленький, и его не видно? Не любишь ты, значит, компот. Ничего не понимаю. Почему слоники растут от компота, а сливы нет? Или сливы растут только у бегемотиков и мышек? Или ты неправильная косточка? Ты не хочешь расти, да? Та-дам! А у меня ничего не получилось. Я построила ей квартирку, поила любимым компотом, спасала от холода и червяков. Но все напрасно. Тома, косточка любит только воду. И червяки ей не страшны. Главное, не надо ей мешать. Просто посади и жди. Правда? Так. Опа! Поймал! Ого! Твой росточек! Растет! Ура! Не будем мешать сливе расти!